Привет, друзья! Сегодня у нас распаковка Play-Doh Kitty. Будем делать вкусный и сладкий, а может быть и соленый попкорн. Посмотрим, что получится. Вперед! Мы собрали нашу машину для попкорна. Приступаем. Что же, первые успехи. Отлично! Смотрите, какие кукурузины выпадают. Очень аппетитно. Смотри, сколько формочек появилось. Еще есть вот такая Сердечки, и форма печеньки, для и вот, смотри. печенья, конфеток. Сделал попкорн. Давай, сюда добавлю. О, как много. Да? Вот что у нас получилось из шоколадного шприца. Вот такая вкусная ириска. Пожалуйста, рецепт на любой вкус. Удачи!